Привет, народ ютуба. Смотрю, посылка с модулем Wi-Fi. Как бы его не отрезать, этот модуль Wi-Fi. Ну, правда написано, да, вот Wi-Fi. Вот это для Wi-Fi. Да нет, это не для Wi-Fi. Это для радиостанции переходничок. Взял по дешевке. Скидки были. Вот и взял для пробы. Ну что, качество вроде неплохое. Не знаю, как оно там будет працювать. Надеюсь, все будет хорошо. Кабель безымянный. У них там все такие кабеля. Тут вроде пропаяно тоже неплохо. Обжимку не знаю. В общем, на этом все. Будем в деле использовать теперь. Всем пока.